Наш ролик посмотрели 200 тысяч человек, как мы отремонтировали то, что сломалось. Но вот это тоже ломается. И делается очень легко. Хейтеры говорили мне: ты что, не можешь купить себе новую, бомжара? У тебя денег нет. А зачем? Это сломалось. Берешь такую же скобку, ну, в лучшем случае их нужно взять две. И затянул. Оно также складывается и также закрепляется. Но лучше их поставить две, так хватит